Слава нашему Господу. Приветствую вас, братья, сестры, сегодня на этом месте, в Доме Божьем, Аллилуйя. И глава Дома Божьего, кто Иисус Христос. Аллилуйя. Это, это церковь Его. И мы здесь собрались во имя Его прославить Его, поклониться Ему, знаете, иметь общение между собой. Быть в общении между собой. Кого же есть поделиться словом. Это так прекрасно. Я думаю, за неделю у каждого собралось что-то, что-то сказать кому-то. Кому-то ободрение, кому-то еще что-то. Аллилуйя, слава Богу. И вы знаете, что каждую неделю, каждый день Бог... Есть за что благодарить нашего Бога. Даже за то, что ты проснулся и дышишь это. Просто встал и сказал, Господь, спасибо, что я проснулся. Господь, спасибо, что я дышу. Это только благодаря Тебе. Аллилуйя. И что я сегодня вот только что сказал, что это благодаря Тебе. Я хотел бы зачитать. Э, э, давайте откроемся вместе с вами Колосяном. Колосяном 16 -го. 16 по 18 стих. А, извините, первая глава. Да. Да. Первая глава, 16 по 18 включительно стих. Я просто сегодня говорил, чтобы ладони Бога за то, что я проснулся. И читаем все вместе открыли Библию и читаем. 16. Ибо им создано все, что на небесах и что на земле. Видимое и невидимое. Престолы ли, господство ли, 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 власти ли, все им и для него создано. И он есть прежде всего и все им стоит. И он есть глава тела церкви. Он на часах первенец из мертвых, дабы иметь ему во всем первенство. Аминь. И мы видим, что здесь апостол Павел Колоссянам пишет послание и говорит, ибо им создано все. Все создано кем? Бога. Аллилуйя. И что на небесах, и что на земле, и видимые, и невидимые, все создано им. И господства какие, и цари какие, и люди какие, все создано им. И для чего? Для него. Аллилуйя. Для чего? Для того, что Господь хочет что? чтобы иметь с вами общение, для того, чтобы каждый человек живущий на земле имел что жизнь, жизнь вечную. Я думаю, что Господь хочет, чтобы мы с вами имели жизнь вечную, а не там, сегодня живу, завтра умер и на этом все закончила. Нет, Господь хочет, чтобы мы имели с ним общение всегда. Аллилуйя. И мы созданы им, и созданы для кого? Для него. Мы не созданы для себя, а мы созданы для Него. Для того, чтобы иметь общение с Ним. И сегодня та же самое. Мы пришли на служение, чтобы иметь общение с кем? Не только нам общаться, но чтобы мы могли услышать от кого слово? От проповедующего. А что Бог? Это Бог служит проповедующего, и Он говорит слово от кого? От Господа, Духов Своим Святым. Сегодня Дух Святой будет говорить к нам. Сегодня Дух Святой может кого-то будет обличать. Может, кого-то Дух Сегодня будет утешать Господень. Мы собрались в доме Его. Написано, что Он глава церкви, а мы собрались в церкви Его. И мы верим и знаем, что Он сегодня на этом месте. Сейчас. Потому что мы церковь Христова. Мы дети Его. И Он здесь, на этом месте. Иисус Христос. И Он стоит и смотрит и радуется, что дети собрались во имя Его что дети сегодня будут прославлять Его, что дети будут поклоняться Ему. И сегодня мы в конце будем принимать причастие, воспоминания о Нем. Что не зря была жертва, что не зря Иисус Христос умер, не зря. Мы верим в это. И знаем, что у нас Христос жил. И мы будем жить с Ним вечно. Аминь. Аминь. Давайте поднимемся на наши ноги.